Юные любители поэзии приняли участие в городском конкурсе чтецов. За 17 лет проведения он давно стал традиционным и завоевал любовь поклонников прозы и поэзии. Совсем юные участники – воспитанники детских садов. С детской открытостью и непосредственностью они декламировали стихи о красоте Ямала, о дружбе, спорте и любви к родине и к родному городу Муравленко. Светлячками игриво посыпали меня. Я стоял осиянный. Благодарной судьбе, а чудо сияния продолжало свой бег. Несмотря на свой возраст, малышам удалось справиться с волнением и успешно выступить перед жюри конкурса и аудиторией. Выбрать тройку призеров оказалось нелегко. Лучшие выступления отметили дипломами, но без награды не остался ни один юный участник. Жюри отметили творческий потенциал ребят и их актерские способности. Любовь к искусству, любовь к литературе, она зарождается с раннего возраста. И в детском саду мы начинаем рассказывать сказки, потешки, и это перерастает в нечто большее. В любовь к декламаторству, любовь к стихам.